Здравствуйте, вас приветствует информационная программа «Новости» в студии Саид Ахмадов. И вот что будет в нашем выпуске. Султан Тагаев возглавил администрацию главы правительства Чечни. Борьба с вакцинофобией. Мы прививки делаем, в принципе, с самого раннего возраста, как согласно календарю профилактических прививок. Почему многие родители отказываются от детских прививок, а дети врачей, наоборот, стоят в очереди за ними? Провальная попытка. Житель Курчаловского района задержан за перевозку психотропных веществ. Россия-Румыния. До товарищеского матча остается чуть больше недели. Буду болеть, буду рвать глотку. Уверен, что матч пройдет на высочайшем уровне. Ахмат-арена готова к предстоящему матчу. Администрацию главы правительства Чечни возглавит Султан Тагаев. Рамзан Кадыров подписал указ о его назначении и отметил, что новый руководитель имеет много заслуг на прежних должностях. Ранее Тагаев был управляющим отделением Национального банка Чечни. Кадыров выразил уверенность, что Султан Тагаев поднимет работу администрации на новый качественный уровень и пожелал успехов. Исходя из ситуации на сегодняшнем дне, правительстве, администрации, качество работы, улучшено бешмутах, руководитель администрации Хватвар, дальше, сфера деятельности, именно казначейство, банковской системы, Deutschland ook nog gaan nu dacht dan, als speler nog niet daar ook zo, jij dat zo, hij ook zo de laat dan, die is toch boven Республика, экономика dan, финансовое направление, так часто dan, бог не спобить, вот администрация dan, доходу, основной бабиш, белаше, пина, драх dan, бог dan, на новый уровень, качественный уровень dan, бокер dan, уверен на вот что dan. Назначить на нас руководитель администрации Балда Беркатебуэль, Балда, Модонач. Говорю, маши Баба Бишон. Настолько, насколько Абал Беркатебуэль, Бедона, Сабал Албас, Бог требует Бредона, сум предложение, щедрый термин, Бог Данис Фурбасон. Говорю, Надона, министру, говорю, глава Реону, говорю, так беспал Бог. Анализ, her iş tundu, her dik on bu, on bu, her kedi kudiş nisur bu don, eller hor nas prav don, mosso hour don, kediş prav da, sunde don, bol don, belt ja, hallo изменения, полностью аттестация, я гидон, бой вадас don, администрация белвор на голову выше халифон, нос белочела. Så kuriruti još od departamenta, ali se on kuriruti minfin ili tam ekonomika ili tam socijalnu sferu, on должен быть на голову выше, исходя из этой ситуации, он хватает, что руководит департамент ВГИ, зам ВГИ, хаджа, så Бабы шук, хаджа, слохшик, хватает, что на голову выше, он это тут, что баха адис, он это что дадис, он что задача хватает адис, иш сауди вы баба не субас. Тиешем бойз, yok довериюз. Администрация кюгал хохватка поделам глава администрации правительства шоло док дикарду из далом ола. Абел тиешем из баца бойша сайниц качер бармя сайдикар коч да хажус. Богду цанхум дошлос далом ола. Сайд лаам сайдия лаам حلقة بحكن سبيش بالغ هربالغ دعور بالآو نسلر بالآو личный хумш доча производственный он да харбал бо хажруса хачем бош или ло хажрукс да. И сегодня же глава Чечни представил Султана Тагаева сотрудникам администрации главы и правительства. По словам Рамзана Кадырова, Тагаев грамотный и опытный специалист, который много лет проработал на ответственных должностях в финансовой сфере. А так как в приоритете сейчас развитие экономики, его знания и опыт понадобятся, чтобы поставить работу администрации на высокий уровень. Глава региона также подчеркнул, что на новом руководителе лежит большая ответственность. Нужно подобрать профессиональную команду, которая будет грамотно взаимодействовать с правительством и руководством муниципалитета. Подытожил он. Султан Надона
Sona was Dukandu. Edel Balahwale doing that wish that illustrated الحجرة دوش والش doing that on. أعمل حاجة خلص studentوار. مثلا ووزع غلق إيمان doing ال أخذ شوي شوار شاوج هو أعمل عش. Balahwale تنشوا ديكت أخوش. بابش حاولنا على هو دانا بيوي ركود الأدمنستراتش دان خيتين يحين سبولي دانا بيوي نشتري وشة دانا خيش نبرولي نشتابش لوش دخوي دانا دامو دانا وين بدي أخروال دكتيش هون بالخ بوزا بويس داك دخوي على غدين على غدين ما سديش دانا إزجت بيش حوش ورشة بريلنا شيء بانكوسكي بالخ أخ إزمني نشريو بالخ دانا وواش ويجت ريبوت صباح باخر ويتعد سلطان شعوب باخر بدون بلط ياها أكثر عين كمان ده حيتسأل ليش يحكي تنيلا كنا بولا حلق شللاج أودونا جرجنا صو خربان أبرش أسيف في دخ خربان ريز بوش بشو بربان حبالت أسعى جرجة تنقل يشوات حبالت جرجة خلق خلديش ماخل بيش بوتستان شو خديه هذا دان بلدش كتون باه بوسر والشنج أدمنستراتيف بلدو دان مصر منطقة دانا يقول خلويش فو دانا ويدانا ديرك تيش ديرك كور داد باه بلن حدوش دو ويدانا دالا شيء بقى لا تيجي شيء تدلهم من دان وي تساوي تعمل إلين ندستان وانت قادروا داس ماشتنا ويدين شو دانا وقريج أوه مكح أتويتسن نعرف شو أدمنستراتيف بلدنا وقري أتويتسن نعرف شو أشتري دبي شبك باخر استان. ديريز كل رمضان أخماتوي هر أحتوانا سوق بيلبول تيشم سكريتم доверие بيلبوي خاصون دال الله أعمال администрации главы и правительства мощные информационно-аналитические подразделения Хельези Хасон направленные на прогнозирование развития гражданских общественных институтов Чеченской Республики. И сразу после глава республики проводил Султана Тагаева на новое рабочее место. Кадыров пожелал руководителю администрации главы и правительства Чеченской Республики эффективной и плодотворной работы на новом посту. Очередная встреча с населением под председательством секретаря Совбеза Идриса Черхигова прошла в городе Шали. Также в мероприятии приняли участие представители местной власти и духовенства. На встрече были затронуты вопросы борьбы с экстремизмом и терроризмом, участие чеченской молодежи в вооруженных конфликтах за рубежом. Говорили также о важности пресечения употребления и распространения наркотических и психотропных препаратов среди молодых людей. Не осталась без внимания и тема безопасности дорожного движения. Встреча прошла в форме диалога. ومولدش داري الحما وكيجي الفضل بالحما ونوخش تشوزول مالداري الحما دون أوش كده دوية هندو دون قوة برشة كذا هزير دون ديشتن كنترول دون لو ريسبوبليكي دون يهودو دونش بي دون بيري دون دولت ده وكيجي الخوشكي حال وصاوسر شو يرخ وصاوسر دوك دقي دوية لكن هتون دول ده دك تعاد ولا نظلم خل ولا خل نوع قالوا على الخلطان رازنان эй твоя ситуация. В Грозный приехали врачи из Дюссельдорфской клиники. Визит организован Ассоциацией «Врачи без границ» в рамках меморандума о взаимопонимании между Министерством здравоохранения Чеченской Республики и филиалом ассоциации. Специалисты намерены провести для своих коллег мастер-класс по интервенционной кардиологии. На встрече обсуждались вопросы дальнейшего сотрудничества между сторонами. В будущем году неправительственная организация намерена увеличить финансирование проекта по кардиологии в Чеченской Республике. Чеченские врачи считают, что необходимо бороться с вакцинофобией, иначе последствия могут быть тяжелыми. По медицинским соображениям ребенок должен с рождения получать иммунитет от различных болезней. Наглядный пример показали сами врачи. Наш корреспондент с подробностями. Делать прививку или нет? Ответ на вопрос для этих мам однозначен. Врачи грозненских больниц привели своих детей на плановую вакцинацию, чтобы своим примером показать. Прививка – это здоровое будущее их малышей. Мы прививки делаем, в принципе, с самого раннего возраста, как согласно календарю профилактических прививок. И если вдруг там на какой-то, даже на небольшой срок нам приходится отложить прививку там, по поводу ОРЗ или еще, вот
это я очень сильно переживаю, потому что профилактика это гораздо надежнее и дешевле, чем потом лечить детей от всяких тяжелых детских инфекций и других заболеваний. Главврач Республиканской детской больницы Казбек Межидов также привел 3-летнего сына на плановую вакцинацию. Борьба с вакцинофобией, по мнению врача, необходима. В противном случае массовый отказ от прививок приведет к тяжелым последствиям для здоровья. Я не видел в своей практике ни одного случая прививочных осложнений и тем более инвалидизации. В РДКБ ежедневно обращаются сотни родителей с детьми с очень грозными осложнениями. И именно это те дети, которые не привиты. Я призываю родителей не бояться, не лениться, относиться к здоровью детей очень ответственно. Вакцинацию нужно проводить в соответствии с календарем прививок. Основные от полиомиелита, гепатита, туберкулеза, кори и краснухи делают с первых лет жизни. По мнению врачей, основной причиной массового отказа от вакцинации является боязнь осложнений, которые на самом деле крайне редки. Прививки нужно делать, я считаю, обязательным делать прививки, те, которые входят в национальный календарь прививок. Это корь очень актуальна сейчас, паротит, полиомиелит, которые грозны своими последствиями, тяжелыми осложнениями. Все вакцины у нас абсолютно безвредны, они сертифицированы, они проходят определенный контроль, соблюдается холодовая цепь при перевозке, температура хранения. Вакцинация позволяет сформировать иммунитет против тяжелейших заболеваний. Врачи, как никто другой, понимают это и стремятся обезопасить здоровье детей. Седа Сапарова, Лариса Джабраилова, Булат Баканаев и Юсуп Успанов. Новости. Ахмат-арена готова к предстоящему товарищескому матчу между Россией и Румынией. Большое спортивное событие пройдет под эгидой УЕФА 15 ноября и будет транслироваться на Первом канале. Билеты на матч можно бронировать уже сейчас. Магомед Ламаркаев продолжит. Матч сборной, пусть и товарищеский, несомненно, значимое событие для болельщиков. Особенно, если он проходит в их городе. За современную историю футбола игроки национальной команды проводили свои игры в 7 разных регионах страны. Ну а Чеченская республика совсем скоро станет 8-й столицей, в которой на поле стадиона Ахмат-арена друг против друга выйдут представители 2 государств, чтобы выявить сильнейшего из них в самой популярной игре планеты. Отметим, что Грозный станет первым городом в СКФО, где состоится матч сборной России. Болельщики соседних республик с нетерпением ждут 15 ноября. Это событие действительно знаковое для всего Северного Кавказа. Здесь это даст очередной стимул для развития футбола. И для того, чтобы это действительно стало народным, ярким, запоминающимся событием, надо еще и чтобы болельщик, я думаю, что болельщик и поедет, это из соседних регионов. И тем более, учитывая тот факт, что целых 5 игроков, представителей Северного Кавказа, будут играть за сборную России. Буду болеть, буду рвать глотку. Уверен, что матч пройдет на высочайшем уровне, и на Северном Кавказе сборная России не уступит своим соперникам. Мы обязательно поедем со своими друзьями, поддержим, посмотрим красивый футбол. Для нас, для всего Северо-Кавказского региона это будет большой праздник, потому что многие люди поедут из близлежащих республик. Практически любые спортивные состязания на Ахмат-арене всегда устраиваются на высшем уровне, отмечают эксперты. Сотрудники спорткомплекса имени первого президента Чеченской республики Ахмата Хаджи Кадырова стараются учитывать каждую деталь, дабы не допустить непредвиденных ситуаций. Ну а сам стадион регулярно проходит необходимые проверки и соответствует всем критериям ФИФА. Трибуны вмещают в себя более 30 тысяч зрителей. К матчу России и Румынии он уже готов. Очень мало городов вообще в России, в принципе, проводили у себя матчи национальной сборной. Грозный теперь встает в один ряд. Мы тут проводим уже не первое мероприятие. Проводили матч второй сборной, потом проводили финал Кубка России, наверное, один из самых-самых удавшихся и по составу команд тогда, и по игрокам. Много звезд здесь играло. Вот, поэтому мы даже не сомневаемся, что все пройдет идеально. И сейчас пока у нас
все стабильно, хорошо. Билеты на предстоящую игру сборных продаются уже со 2 ноября. Для тех, кому не удастся попасть на стадион во время матча, Первый канал будет вести прямую трансляцию. Работники основных СМИ уже аккредитованы. По предварительной информации, в освещении планируется задействовать несколько сот российских и иностранных журналистов. Порядка 100 пишущих журналистов из Москвы и регионов страны приедут для освещения матча Россия-Румыния. Также из практики игр сборной России в регионах мы знаем, что до 20-25 фотокорреспондентов приезжает, мы их ждем. Естественно, будут аккредитованы местные журналисты, которые пишут про футбол и, в частности, про спорт в целом. Ожидаем, что приедет несколько творческих групп из Румынии. Ну и, естественно, приедут журналисты и телерадиокомпаний и информационных агентств страны. Матч пройдет под эгидой УЕФА. Руководство региона следит за ходом подготовки к игре сборных, уделяя особое внимание и обеспечению безопасности. С нетерпением ждут начала матча сборной России не только в регионе, но и во всем СКФО. Магомед Ламаркаев, Хамзат Аюбов и Зелим Закаев. Новости. Для жителей Урус-Мартановского района созданы более комфортные условия для жизни. Здесь решен ряд социально важных вопросов. Наболевшая проблема с водоснабжением позади. В районе появилась новая школа, детсад и дорога. Слово Алхазуру Керимову. Время, когда войнахские девушки ходили за водой к ручью для Яхи Юсуповой, недалекое прошлое, а реальность. Только кувшин заменили обычные ведра, а источник назвать чистым никак нельзя. Тем не менее, воду употребляют и используют в быту. 80 чакоч мам шалил, чтобы им ищет. Хидоч барюкшина шада има. Озахихила да цанца. Проблема с водоснабжением в Рошничу давно стала хронической. Речь об этом зашла во время очередного выпуска программы «Наш район» в рамках проекта телерадиокомпании «Грозный». Гостем студии был руководитель Урус-Мартановского муниципалитета Валид Абдурашидов. Решение пробурить 2 дополнительные скважины приняли на 2-й день. В Рошничу уже работает буровая установка. За 2 недели рабочие пробурили больше половины скважины. Ее глубина составит 300 метров. Здесь будет стоять водонапорная башня. Основание для нее уже готово. Полностью решить водный вопрос в селе планируют к концу этого месяца. Кроме этого, в селе проложат новую дорогу протяженностью около 5 километров. До сих пор улица Агаева больше напоминала полосу препятствий с огромными лужами и ямами. Грейдерные работы уже проведены. На днях планируют начать и асфальтирование. Со своей проблемой обратились в прямой эфир жители села Гехи. Из-за ветхого ограждения на территорию местного кладбища заходит скот и бродячие собаки. Место захоронения Корнака Мюрида Кунта Хаджи Кишива также требует очистки. Уже несколько дней здесь работают сотрудники местной администрации. Им помогают и сельские волонтеры. Правда, картина не столь удручающая, как об этом говорилось во время прямого эфира. Часть ограждения кладбища уже была заменена в начале года силами местных жителей. Оставшуюся половину очистили и подготовили под ремонтные работы. Ограду из профиля уже заказали и ждут поставки. В Гайтнах тем временем к открытию готовится детский сад «Малых». С появлением в селе новой школы старое здание решили передать под дошкольное образование. Здание как раз под садик подходит Яшергар. Мы решили садик открытие. Но сон на 240 мест сон елок. А так берешь сон группа метик цатуэр. И я решила пристройку сделать. Изначально здание могло принять только 160 детей дошкольного образования. Рабочие здесь трудятся в 2 смены, чтобы успеть к сроку сдачи. Как отметили в администрации района, все вопросы, заданные главе во время прямого эфира, взяты во внимание. А вот буквально недавно тоже региональным общественным фондом имени Ахмад Хаджи Кадырова была оказана материальная помощь жительность населения Урус-Мартан.
военно-огородном лечении. Также был задан вопрос, скорее всего, помощь, наверное, о трудоустройстве молодого человека. Вопрос закрыт, он трудоустроен в правоохранительные органы Чеченской Республики. Конечно же, это не все проблемные вопросы жителей района. Но то, что за такой короткий срок в жизни муниципалитета произошли подобные улучшения, огромное достижение, считает здесь. Алхазур Керимов, Магомед Мударов, Джамал Хаджалиев. Новости. На базе ЧГПУ прошла конференция выдающихся биологов страны. Тема во все времена актуальная, касалась флоры и фауны. Суть встречи заключалась в выявлении экологических проблем на юге России. Продолжит наш корреспондент Изнаур Заурбеков. Конференция собрала выдающихся ученых-биологов со всех уголков России. Есть гости даже с ближнего зарубежья. Мероприятие организовано при поддержке Академии наук Чеченской Республики и нацелено на выявление проблем экологии на юге России. Это всемирно известный научный форум. И то, что она проходит в Чеченской Республике, это для нас большая честь. Это признание, что Чеченская Республика превратилась в один из ведущих научных центров России. Инициатором проведения конференции стал доктор биологических наук, директор Института экологии и устойчивого развития Дагестанского госуниверситета Гайрбек Абдурахманов. Профессор уверен, что подобные встречи помогают лучше видеть состояние флоры и фауны России. Кавказ в целом, юг России – это уникальная территория, где сосредоточены собственные виды, происхождение связано с нашими чаще горами, где самое богатое разнообразие. Почему мы стараемся ее именно в городах разных республиках проводить, чтобы акцентировать внимание общественности, научные, учебные заведения на необходимость вовлечения в первую очередь своих территорий, свое видовое ландшафтное разнообразие, которые в конечном итоге увязаны с нами, нам тут жить, и эту жизнь надо обеспечить нормальной, здоровой окружающей среде. Доктор биологических наук Сафарбей Шхагапсоев участвовал практически во всех 18 конференциях на эту тему. В этот раз он предложил выпустить черную книгу. Автор хочет внести в нее растения, которые пагубно влияют на флору. Объектом черной книги должны быть и стали инвазионные таксоны, растения и животные. Что такое инвазионные? Это пришлые, проникшие в аборигенную природу, в аборигенную флору и фауну. И натурализовались, и начали в результате конкурентных взаимоотношений, они начали превалировать. Это амброзия, которая вызывает аллергические болезни, полинозы и так далее, и так далее. И амброзия не одна. Ректор вуза уверен, что такие встречи с выдающимися учеными дают студентам и аспирантам возможность глубже изучать эту науку. Это очень важно не только для студентов, но и аспирантов, потому что будущие ученые имеют возможность прикоснуться к тем деталям и особенностям в их исследовательской деятельности и пообщаться с известными учеными для своего блага, для того, чтобы они могли почерпнуть необходимую полезную для них информацию. Ценность знаний, приобретенных на конференции, отмечают и сами студенты. На конференции участвовали такие преподаватели, как авторы книг, по которым я на данный момент обучаюсь, как Абдурахманов, Умарова. И для меня имеет огромное значение сейчас присутствовать и слушать доклады. Я собираюсь дальше продолжать свою учебу, и сегодня много чего узнал для предстоящей работы. Предложения, выдвинутые на конференции, занесут в общую резолюцию. Этим будут руководствоваться педагоги вузов, чтобы донести до студентов новую картину экологии. Изнаур Заурбеков, Шамиль Саламов и Зелимхан Закаев. Новости. На базе туристического комплекса «Кизиной-Ам» прошел круглый стол с участием журналистов, блогеров и представителей правительства Чеченской Республики. Главной темой обсуждения стала проблема туризма в регионах СКФО и пути их решения. В рамках деловой встречи для участников провели информационно-рекламный тур при поддержке Ростуризма. Лариса Джабраилова продолжит.
Пожалуй, лучшего места для проведения круглого стола по вопросам туризма и придумать было нельзя. Кизино Ам по праву считается жемчужиной Чечни. Представители республики с КФО, руководители турагентств и журналисты, работающие в сфере туризма, не только обсудили проблему отрасли, но и, что называется, совместили приятное с полезным. Провели экскурсию и сделали фото на память. Я в Чечне первый раз. Я приехала по приглашению Ростуризма как представитель средств массовой информации. Невероятное впечатление на меня произвела поездка, потому что, скажем прямо, Чечня для среднестатистического россиянина – это терра инкогнита, особенно в плане туризма. Вот сказать красиво – это ничего не сказать. Просто место, оно как бы захватывает и притягивает по-настоящему. От него просто не оторваться. Я стояла, и я даже, знаете, перестала фотографировать, потому что, когда фотографируешь, то есть теряется какой-то вот контакт, а хотелось насытиться вот этой красотой, силой, гармонией. Восстав из пепла, Чеченская республика начала путь превращения в туристический центр России. Специалисты уверены, эта цель достижима, но при условии грамотной и целенаправленной работы в тандеме с другими регионами СКФО. Встреча позволила обсудить наболевшие вопросы и наметить пути их решения. С позапрошлого года уже на протяжении вот этого всего периода стремительно идет развитие, увеличение потока туристов именно сюда, на Кизино Ам. Мы рассчитываем то, что в дальнейшем эта тенденция будет продолжаться. Ждем новые, скажем так, рекорды позитивные. Приятно, что нас поддерживают также и другие регионы, и федеральные органы власти. То есть есть основания надеяться, что уже в ближайшее время ситуация будет, она уже меняется на самом деле, но она будет изменяться еще быстрее к лучшему и к успеху. Каждый круглый стол – это для нас новый этап развития северокавказского туризма, и мы каждый раз выставляем на рассмотрение новые задачи, новые цели. Мы подняли ряд важных вопросов, которые касаются, первое, развития новых маршрутов, второе – доступности этих маршрутов для российских и иностранных граждан. Обсудили возможность развития так называемого познавательного туризма. Для реализации этой идеи делегаты договорились встретиться вновь. Кроме того, прозвучало предложение о создании телепроекта под рабочим названием «Твой Кавказ». Участники встречи договорились, что пилотный выпуск снимут о нашей республике. Мы готовы поддержать продвижение единого бренда Северного Кавказа. Не знаю, как он будет выглядеть. Естественно, мы будем поддерживать продвижение турпродукта в плане демонстрации туристического потенциала Северного Кавказа на нашем телевидении. Это однозначно. Конечно, мы будем поддерживать любую инициативу Минтуризма и любого региона. Туризм – такое дело, что здесь нету первостепенных, второстепенных задач. Зачастую удачный трансфер может потом омрачить все путешествие, если просто не будет комфортной температуры в номере. Либо, наоборот, все хорошо организовано, но где-то было мало улыбок, к примеру. Поэтому все вопросы, которые мы взяли под карандаш, мы их начнем решать уже с первого дня после праздников. В этот же день в туристическом комплексе Кизино Ам состоялось торжественное открытие зиплайна. Развлечение для любителей острых ощущений будет работать круглый год. Благодаря канатному спуску практически за минуту можно пересечь озеро. Зиплайн в Кизино Аме является одним из самых длинных в Европе. Его максимальная протяженность 2800 метров. Всего здесь 4 дорожки, самая длинная из них 840 метров. При спуске развивается скорость до 65 км в час. Специалисты уверены, зиплайн станет еще одним магнитом для отдыхающих. Лариса Джабраилова, Булат Баканаев, Дани Хавхаров. Новости. Сотрудники правоохранительных органов Чечни арестовали жителя Курчалоевского района. Молодой человек попытался перевезти психотропные вещества из другого региона. На этот раз задержанный решил использовать бампер машины как средство перевозки запрещенного товара. В ситуации разбиралась Луиза Андеева. Подозрительная машина была остановлена прямо в центре Курчалоя. Поведение водителя сразу показалось странным полицейским, тем более, что действовали они по информации. Зная, что в одной из машин будет перевозиться так называемый товар, полицейские сразу поняли, перед ними тот самый продавец психотропных веществ. К тому же молодой человек предложил сотруднику ДПС взятку, чтобы избежать досмотра. Подозрения сотрудников оправдались. Водитель показал, где спрятаны пакеты с запрещенным веществом.
Житель села Майртут Джабраил Бакалиев, у которого под бампером автомашины обнаружено около 500 флаконов психотропного вещества, уже попадал в поле зрения оперативников Курчелоевского МВД. За ним следили несколько месяцев. Было известно, что он уехал в другой регион на своей машине. Родственники говорили, должен вернуться на днях. شدالي بامراد وبوش ديخر داش هنا حابة تيت إنش حابة وش أو ديخر داش ور تان روتا روز كاسو مسنا هذا رستو بحوش هذا تعوش ديان چتير استووس مثل شش دوار هذه نقولون إيش مدوح كار بيحكي عش قيتش بات فزكون دوغ وقت أنا كذا يعني ردا مولا أواري يشوق ليش وك شين أرستواج هر داوش مل ليل واشتو دال مولا وي بتش أمورت وي مخكا وي نوحشي شو حوري ونا وليلا دويتدات. Бакалиев рассказывает, что сам употребляет психотропные таблетки. В Ростов поехал за очередной партией запрещенного товара, чтобы продать его в республике. Сейчас задержанным проводятся оперативные мероприятия. Скорее всего, ему грозят исправительные работы или штраф в крупном размере. Луиза Андеева, Луиза Юнусова. Новости. Сегодня на территории военного комиссариата состоялась республиканская военно-патриотическая игра, которая называлась «Зорница Победы» и проходила среди допризывной молодежи. Всего участвовали 20 команд со всех районов республики. Об итогах расскажет Хавайдиева. Здравствуйте, товарищи! Чтобы побороться за звание самых сильных, смелых и ловких, на территории военного комиссариата сегодня собрались юноши от 14 до 16 лет со всех районов республики. Первый и самый ответственный этап – строевая подготовка. Отряд, строевым шагом, марш! Следующий этап – сборка и разборка автомата Калашникова на скорость. Самым ловким в этом этапе оказался Исмаил Висуров из Гудермесского района. Его результат – 28 секунд. Организатором мероприятия выступила Минмолодежи совместно с Минобром, военным комиссариатом, добровольческим центром ВИТА и региональным отделением Всероссийского движения «Волонтеры Победы». По их словам, цель мероприятия – привить молодежи любовь к спорту и подготовить к службе в армии. Не меньшее значение имеет и пропаганда здорового образа жизни. Мероприятие наркотик تقول что чувак да она вы какие-то ашки говорят саудахтар спорт ла вот образование ла вы осу ауру почему адрес хатсон деш она осталось так хартан юнион мероприятие так конце зорница победы алюем ир алцашевая мосуры онере беш ошахтуан шай ницгайта шаш мел могшлу шаш мел за здоровый образ жизни дуд тагайтон агобу победитель шной ошер хаздона Ахмад Хаджи фондир дона, Белрез Лаймани дона, ахтуиделитина так, хаздештак и совочду. Поболеть за ребят вместе с министром по делам молодежи прибыл и участник всероссийского мотоклуба «Ночные волки» Сергей Семененко. Со времен Советского Союза вот такие вот мероприятия и традиции их проведения были утеряны, да, и очень приятно видеть, что сегодня в республике они возрождаются. Потому что идет очень большое давление на молодого человека из средств массовой информации, телевизор, и в том числе и иностранные агенты, конечно же, работают в этом направлении. И в результате молодежь получает пристрастие к наркотическим всяким средствам. И такие мероприятия, они как раз и помогают нам вот объяснить простому молодому парню, что лучше и правильнее вести здоровый образ жизни, заниматься спортом и служить своей родине. Республиканская игра «Зорница Победа» проводится в один этап по 6 видам соревнований. Наиболее зрелищные из них – поднятие гири и бег на 100 метров. Но больше всех эмоций собрали соревнования по перетягиванию каната. На
последнем этапе игр «Зорница Победа» участники расходовали последние силы. Но на победную улыбку их все же хватило. Призеры и победители заслуженно получили медали и кубки. Лучшей стала команда из Шатоя. На втором и третьем местах оказались коллективы из Урус-Мартановского и Гудермесского районов. Хавай Адзива, Хамзат Таюба, Магомед Мударов и Зелим Закаев. Новости. В аэропорту Грозного сегодня встретили заслуженного художника Российской Федерации Никаса Сафронова. Мастера угостили чеченским блюдом чебалкши и показали настоящую лезгинку. Никас приехал со своей выставкой, которая откроется в Национальном музее 9 ноября. Жители и гости республики получат возможность увидеть более 100 работ одного из самых известных современных художников России и мира, выполненных в различных жанрах. Первое впечатление прекрасное. Оно началось в самолете, и выходя с трапа, сразу встречает ансамбль, и пирог или лаваш, как он правильно, хлеб, который подают, как традиция гостеприимства, это всегда вызывает. И пирог сделан не случайно, а сделан вкусно, не просто так отделочно, а надеюсь, что сегодня мы еще будем употреблять. И, конечно, улыбки людей, и когда ты выходишь, и люди радуются, что приехал друг, гость, а человек приехал с искусством, со своим творчеством. Коллективы республиканского детского ансамбля песни и танца «Башлам» вернулись домой абсолютными победителями. Фестиваль-конкурс сценического и художественного искусства «Радость планеты» проходил в Ставрополе, где принимали участие старшая и младшая группы ансамбля. Ребята взяли гран-при и привезли 45 медалей. Лариса Джабраилова с подробностями. Истории этого ансамбля почти полсотни лет. За годы существования артисты Башлама завоевали огромное количество наград и стали лауреатами множества конкурсов. Очередные медали в общую копилку ребята привезли из Ставрополя, где заняли призовые места на фестивале-конкурсе сценического и художественного искусства «Другое измерение». Птицы были каждый день, проходили по 3-4 часа, усердно работали. Самое сложное для меня это было исполнить танец «Ламан Горцы», так как там очень сильные движения, трудные. И у меня много сольных кусков, и поэтому было трудно. Так как это чисто мужской танец, и нужно показать свой характер. Первый танец у нас, знаете, вот там масса выходит, трюки, сольные куски. То есть в этом танце есть, в принципе, вся хореография. И мы взяли первый танец. 5-6 были ребята, они были маленькие. Вот, они были в первый раз. Состояние последний гран-при объявить. Тхом уже духос халал гран-при она делкан дехас. Духос лялялат, но иш дохараз бор гутта хасхатан маарш фойош кислуш соут сабурди хал сетеош. Сейчас в ансамбле занимаются почти 300 детей. Участие в международных конкурсах – проверка на прочность для любого артиста. Однако в силах своих подопечных художественный руководитель ансамбля не сомневается. В конкурсе принимали участие те коллективы, которые в прошлом году заняли первый гран-при. В этом году наш ансамбль участвовал в этом конкурсе уже второй раз. И второй раз ансамбль «Башлам» взял 45 золотых медалей. Во-первых, это стимул, в первую очередь, для детей. Мы занимаемся детьми. Радость, конечно, не только для детей, для меня, но и для всей республики. Я бы хотел отметить особую роль министра культуры нашей республики, президента Рамзана Ахмадовича Кадырова, который уделяет огромное внимание, чтобы дети выезжали, чтобы дети танцевали. Ради участия в престижном фестивале пришлось отложить и проведение сольного концерта в Грозном. В этот день Башлам наверстал упущенное. На сцене, помимо более опытных составов, еще и младшая группа. Для них это первое появление на большой сцене. В зрительном зале в основном родители артистов, а также друзья и поклонники творчества знаменитого коллектива. Мероприятие стало своего рода подготовкой к предстоящему отчетному концерту ансамбля «Башлам», который пройдет уже в конце этого года. Лариса Джабраилова, Магомед Мударов, Илуза Юнусова. Новости. В Грозном прошла всероссийская акция «Ночь искусств» под девизом «Время создавать». В эту ночь библиотеки, музеи и книжные магазины по всей стране открывают двери для посетителей сверхобычного времени работы. Подобные мероприятия прошли и в нескольких учреждениях столицы. На творческих встречах побывала Залина Атаева.
Колесо знакомит грозненцев с высокой живописью. Объединение художников Юга России открыло в столице выставку «Единство в творчестве». В выставочном зале мемориального комплекса славы имени Ахмад Хаджи Кадырова представлено более 150 картин. Калмыцкие степи здесь соседствуют с Чеченскими горами, а рядом озера Кубани. Колесо проходит сегодня, в Ночь искусства. Большой светлый праздник, День единения народов России. И даже название выставки отвечает своему сегодняшнему празднику. Наверное, наш достаточно бурный и жестокий век объединить нас может только искусство. Ночь искусств в этом году охватывает две главные темы – Год российского кино и День народного единства. Акция направлена не только на то, чтобы продемонстрировать посетителям достижения искусства, но и разбудить в них творческие способности. Художники, каждый в своей манере, пыталась это все выразить и показать всю эту красоту, мощь, величие нашей страны. И я считаю, что это очень здорово. Масштабное событие прошло сразу на нескольких площадках. Формат проведения акции «Ночь искусств» Национальной библиотеки имени Абузара Айдамирова позволил не только найти новых читателей, но и выявить таланты постоянных. Они подготовили мини-постановку по мотивам короткометражного фильма Ивона Марсиана «Эллен Мюллер». Мне кажется, что людям нравится больше страдать. Здесь прозвучали авторские композиции в исполнении семейного дуэта Зелимхана и Хавы Мусаевых. Не остались в стороне и читатели-барды. Музыкальный номер искусства на языке жестов продемонстрировали воспитанники школы-интерната для глухонемых. Любите друг друга, любите, любовью свой путь озарите, зажгите небесный огонь. Все были только рады этому мероприятию, включая меня. Мы все сотрудники администрации библиотеки делала и сделала все от нас зависящее, чтобы сделать это мероприятие интересным и доступным. Для любителей литературы организована книжная выставка. На полках представлены произведения великих писателей. Залина Атаева, Шамиль Саламов, Рустам Ибрагимов. Новости. В Грозном состоялся 5-й ежегодный турнир по мини-футболу, приуроченный ко Дню народного единства. Организатором традиционно выступило Министерство по национальной политике, внешним связям, печати и информации. 5 команд боролись за Кубок национальности Чеченской Республики. В финале сошлись команды нагайцев из Шилковского района и ветераны города Грозный. По итогам матча триумф праздновали нагайцы. Второе место осталось, соответственно, за ветеранами, а бронзу взяли кумыки из Гудурмесского района. По словам организаторов, подобные соревнования способствуют укреплению межнациональных отношений. В республике активно идет работа по гармонизации межэтнических, межнациональных отношений, межконфессиональных отношений. И это как один из таких факторов, способствующих такой гармонии. Как мы знаем, в нашей республике проживает около 40 разных национальных групп. Благодаря таким мероприятиям они встречаются, они лишний раз общаются, завязываются дружеские отношения. И это очень благоприятно сказывается впоследствии. Это благодать, это прежде всего благодаря именно той государственной национальной политике, проводимой активно главой республики. Это именно продолжение исследования тому вектору, который определен главой республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым. Участники соревнований, в свою очередь, подтверждают слова представителей внешнеполитического ведомства. Все они в один голос заявляют, что ежегодно проводимый турнир идет всем на пользу. Мы постоянно участвуем на этом Кубке национальности, приезжаем, занимали 3-е места, 2-е места занимали. И сегодня первый раз в этом году заняли 1-е место. Впечатление незабываемое, конечно. Вся команда радовалась. Очень хорошо все силы свои отдали этой игре. И удалось выиграть наконец-то этот кубок. Мы впервые встретились с турками, с хитинцами, аварцами, с кумыками из села Виноградное. И мы с ними познакомились. И каждый раз, когда встречаемся, мы друг другу узнаем, салам друг другу даем, конечно. И именно это соревнование нас сплачивает. На этом наш выпуск завершен. За нашими новостями вы также можете следить в социальных сетях Instagram и ВКонтакте. Всего доброго, до свидания.